Доброе утро, студия! В Украине теплеет, но терять бдительность мы не будем. Это кто здесь маму не слушается? Привет. Прогноз погоды хочешь узнать? А вот вы, наверное, не против будете. Здравствуйте! На Востоке сегодня пасмурно, утром до 4 градусов мороза, днем до 3 градусов тепла. Жителям Запада погода приготовила сюрприз. В Ровенской, Волынской, Львовской, Хмельницкой, Тернопольской областях снег. Днем мороз до 2 градусов в Ивано-Франковской, Черновицкой, Закарпатской и в Карпатах дождь, дождь, ага. дождь. Температура 4 градуса плюсом. Нет, нет, спасибо. Ой. В такой шапке, такая красавица, а не дала. Ну что, прокатимся немножко? На півночі похмуро, зате без опадів. В Вранці плюс один, в день три градуси тепла. На юге мало облачно. Местами небольшие дожди. Утром 6, днем 9 градусов выше 0. В Крыму мало облачно. Местами ясно. Температура до 13 градусов тепла. Здравствуйте. Прогноз погоды нам прощите, пожалуйста. В центральных областях пасмурно. В Винницкой области дождь. Температура утром 0. Днем до плюс 8 градусов. Киеве пасмурно, влажно и тепло. Утром один, днем три градуса выше нуля. Это был прогноз погоды. Будьте здоровы и помните, лучше болезнь предупредить, чем лечить. Скажите, что нужно делать, чтобы не заболеть? Ну, как минимум, чаще дышать свежим воздухом. Поменьше шастать по улице. Яблочко, мандаринчик, бананчик. Мы кушаем лук, чеснок. Дети это очень как бы любят. Замечательно у вас дети, если они лук любят. Чеснок. Любят, да. Я обливаюсь холодной водой каждое утро. Чеснок и сало, все будет отличное и хорошее настроение. Замет она, спасибо.